Привет, привет! Вы на канале Сорти от настёны. Сегодня я готовлю вкусные маковые булочки. Обязательно попробуй. Подписывайся и не забудь поставить лайк. Готовим опару. В 250 миллилитров теплого молока мы добавляем одну столовую ложку сахара и пакетик дрожжей сухих быстрорастворимых. В пакетике 11 грамм. Все перемешиваем. Добавляем 2 столовые ложки муки. И все перемешиваем. Накрываем крышкой и отправляем в теплое место примерно на 15-20 минут, чтобы наша опара подошла. Мое теплое место это, как всегда, духовка разогретая на минимальную температуру. Пока наша опара подходит, растопите 95 грамм сливочного масла. Оно как раз остынет и не будет слишком горячим. И еще хочу дать совет. Именно в этом тесте нельзя заменять сливочное масло на маргарин. Тесто будет совершенно другим. Поэтому советую применять именно сливочное масло. Вот, а пара наша подошла. Теперь в нее мы добавляем 2 столовые ложки растительного масла. Перемешиваем. И оставляем опару в сторону. Займемся нашим тестом. В отдельной глубокой миске мы смешиваем 2 яйца, 200 грамм сахара и пол чайной ложки соли. Все взбиваем. Готово. Теперь к яичной смеси мы добавляем сливочное масло, которое уже остыло. В этом случае наши яйца не свернуться. Перемешиваем. Прекрасно. И на этом этапе мы добавляем в яичную смесь подошедшую опару. Все аккуратно перемешиваем. Посмотрите, какая нежная, красивая масса получилась прям как облачко. Добавляем постепенно 600 грамм муки. Постепенно. Я всегда сначала добавляю 500 грамм, а потом постепенно добавляю последние 100 грамм муки. Потому что мука разная, а тесто забить мукой мне совершенно не хочется. Это мой любимый рецепт дрожжевого теста. И он самый-самый первый. Получился у меня с первого раза. Я никогда не работала с дрожжами и с дрожжевым тестом. Была очень удивлена, что у меня все получилось. Поэтому я убеждена, что и у вас обязательно все получится. должна быть обязательно просеянной. Ну вот ложкой становится тяжело его вымешивать, пора месить руками. Добавляем остаток муки и продолжаем месить. Ну вот тесто мы соединили со всей нашей мукой. Все ингредиенты познакомились, подружились. Теперь им нужно отдохнуть. Если у вас тесто, так как у меня, липнет к рукам, это ничего страшного. Меня это не раздражает. Вы можете руки намочить растительным маслом и также обмять тесто. Вообще это тесто, как и любое дрожжевое, очень любит масло. А если вы смешиваете сливочное масло и растительное масло, оно будет вам очень благодарным. Все, накрываю крышкой и отправляю в теплое место подходить примерно на час-полтора. Пока наше тесто подходит, готовим начинку. Начинка у нас будет из мака, поэтому мы готовим маковую начинку. Очень рекомендую вам использовать мак именно этой фирмы. Это не реклама, просто мне хочется, чтобы вам было так же вкусно, как и мне. В кипящую воду добавляем примерно 100-120 грамм. Мака. Оставляем наш мак немного потепеть, потом выключаем и пусть он немного настоится. Мак мы пересыпали в дуршлаг и теперь сцеживаем от жидкости. Ну, вот видите, как тесто хорошо подошло. Сейчас я его обминаю. Видите, какое оно воздушное. Я его обминаю и ставлю еще подойти. Я думаю, часа пол ему понадобится, чтобы оно подошло еще раз. Закрываю крышкой тесто и ставлю в теплое место еще на полчаса. Готовим нашу начинку. К процеженному маку я добавила 3 столовые ложки сахара и 2 столовые ложки любого меда, какой у вас есть. Все хорошо перетираем блендером. Все, готово. Ну, тесто подошло во второй раз. Приступаем к нашим булочкам. Вот смотрите, оно вообще не липнет. Как оно липло? Когда первый раз я обминала тесто, если вы обратили внимание, оно все еще липло. Сейчас оно... Абсолютно не липит к рукам, видите, сухие. Все, тесто значит готово. Посыпаем стол немного мукой. Будем раскатывать тесто. Тесто делим условно на две части. Ну вот как вам хочется, так и делить. Будет у нас две части булочек. Все. Теперь раскатываем наш тесто. Оно очень классно подается. Обратите внимание, совершенно не липнет к рукам, не липнет к скалке. Раскатывая тесто, старайтесь его растягивать. Вот примерно так. Не слишком тонко. Выкладываем половину нашей начинки. И вот так распределяем по всему тесту. В эту начинку вы можете добавить изюм, орехи или какую-нибудь другую начинку, которая вам нравится сворачиваем рулетиком вот так аккуратно вот так с двух сторон берем острый нож и нарезаем наш рулет на булочки и быстро выкладываем их на противень вот таким вот образом. Со второй частью теста мы поступаем точно так же. Если вы хотите, например, рулет, а не булочки, пожалуйста, сложите рулет и запекайте. Наконец-то в моей булочке будет столько мака, сколько я люблю. Ставлю булочки в теплое место на расстойку минут на 15-20. Все булочки подросли, если у вас немножко они расползлись, это ничего страшного, аккуратненько вот так вот пальчиками защипните, все будет в порядке. Смазываем булочки сбитым яйцом. Чем тщательнее вы намажете булочку яйцом только так, чтобы яйцо не, не заливало всю булочку. Чем тщательнее вы ее смажете, тем румянее она у вас получится. Выпекаем при 180 градусах до готовности. Вот они. Наконец-то испеклись. Какой аромат стоял в доме. Жаль, не могу вам передать такие некрасивые, румяные и очень вкусные.